Вы докладывали на последнем оперативном заседании о событиях, которые происходят в Болгарии, то есть о криминогенной ситуации. По тем случаям, которые проходят, в частности, вот ограбление, да? угу. же угон машин, что Вы можете рассказать более подробно, как идет расследование? В общем, я хочу сказать, что ситуация криминогенная у нас в городе стабильная. То есть сказать о том, что сейчас всплеск какой-то преступности нету такого. То есть совершаются преступления, как и совершались. Мы их раскрываем, работаем, никуда от этого не денемся. Хотелось, конечно, чтобы преступности у нас не было, но никуда не денемся, жизнь есть жизнь. Поэтому 26 числа на улице Богдана Хмельницкого в дворе, неизвестные днем, я так понял, да, да, да. Вот, в наглую пытались разобрать погреба. Значит, более детально я вник вчера, в эту ситуацию, честно вам скажу, почему? потому что по нашим материалам, которые мне предоставили мои подчиненные, значит, группа действительно был вызов такой, группа выехала, но якобы никого там не обнаружили по месту происшествия. Вот. Значит, от вас спасибо вам, от вас я узнал, что группа выехала и задержала людей, только куда они потом этих людей делали, дели и что с ними, что там произошло, мне неизвестно, мне предоставили материал о том, что никого не задержали на месте происшествия, поэтому по данному факту. Я назначил уже служебное расследование. Вот, и я гарантирую, что с кем-то я попрощаюсь, из сотрудников той группы, которые выезжали. То есть реакция у меня будет жесткая и никаких прощений, ничего. И тут не только людей обманули, тут обманули уже меня, если действительно этот факт подтвердится. Поэтому никаких поблажек, ничего я допускать не буду. Проведем расследование, я сразу вас проинформирую и проинформирую общественность. За последнюю неделю из таких более-менее резонансных выступлений, я могу сказать, нами задержана группа из жителей Пятихатского района в количестве трех человек, не задержана, установлена, задержан только один человек, вот, которые в мае месяце текущего года совершили угон скутера, вот, и совершили две кражи видеокамер с магазинов, а именно с фасада магазина номер 37 вот, и э, второй магазин, не помню, не скажу, ну, две видеокамеры. Значит, э, один человек сейчас задержан, два человека, э, к сожалению, пока не находятся в розыске, вот, в бегах, ну мы принимаем меры, мы знаем их данные, все, принимаем меры к их установлению местонахождение В ближайшее время они будут задержаны. Есть предположение у нас, которые имеют под собой почву, о том, что они причастны к совершению еще многих преступлений, в том числе и хищения видеокамер, которые у нас в последнее время, к сожалению, участились. Раз в неделю где-то с магазинов у нас в «Желтых водах» постоянно ночью похищались видеокамеры. Для каких целей мы не могли понять и пытались и засады делать, и ночное патрулирование. Ну, не получалось нам задержать. Вот сейчас вот, получается вышли. Мы, чё, у нас есть предположение, что это одна и та же группа. Вот, работала, снимала видеокамеры. Вот, и у нас предположение, что все-таки мы сейчас на правильном пути. Вот. Ну, честно сказать, где-то за последний месяц хищений 5 было видеокамер. Поэтому мы сейчас работаем в этом направлении. Думаю, <крас> пораскрываем и, надеюсь, мы найдем похищенное. Проводим сейчас оперативные мероприятия по установлению местонахождения похищенного и вернем все это потерпевшим. Дмитрий Юрьевич, есть такая информация, что в нашем совхозе, да, в вот, происходило ряд ограблений. В частности, скрывали там гаражи, забирали тоже скутера, угу. машины ломали, скрывали. Да, это же как раз по хищению скутера, мы его, при хищении скутера мы его задержали. Двое удалось скрыться, один был задержан. Поэтому я более так подробно, ну, более обширно не могу пока сказать, потому что рассказать вам, какие у нас предположения, в каких еще э, преступлениях мы их подозреваем. То есть мы будем работать, и если будут подтверждаться, я тогда дополнительно вам могу довести. Недавно закрыли наш Баруда Пишт, известный момент, скандальными всеми происшествиями. Можете прокомментировать с чем это связано, и что касается клуба Дискаври, когда подвигается этот вопрос, будет он открываться и вообще. По клубу «Дискавери» могу сказать, пусть оформляют документы, как положено. Так же самое и по бару «Будапешт». В принципе, причина, какая? причина закрытия, что разрешение на действие этого бара было до 11 часов вечера. Но ну, все прекрасно знают, что этот бар работал до последнего клиента. То есть до 4 утра, до 5 утра мог работать. То есть он нарушал э -э, все законодательства, которые там прописаны его работу. Мы предупредили владельцев, что если в дальнейшем будет продолжаться нарушение, то мы вынуждены будем принимать меры. Вот. Никаких... Э -э Реакции никакой не, не последовало от владельцев, поэтому мы вынуждены были прикрыть. Поэтому пусть оформляют документы, если хотят они начнут торговлю, пусть официально оформляют документы, получают разрешение на официальную торговлю и работают. Вопроса нет. Ну, вот. А почему мы обратили на это внимание? Ну, понятно, что это идет нарушение законодательства. Вот. А с другой стороны, у нас постоянно идут преступления от этих, э, ну, я не скажу злачных, ну, от этих заведений. Вот, потому что люди выпивают, выпивают там, спиртные напитки, вот, выходят на улицы, начинается, ну всем прекрасно, жители этого города все знают, драки постоянные там происходят, вот, очень много грабежей, то есть когда после бара возвращается домой в состоянии нетрезвого, совершается в отношении этих посетителей грабежи, то есть оно ведет, все это вело, к, способствовало к совершению преступлений, понимаете? Вот. И еще, вступая в новость, Вы сказали, что одно из главных направлений Вашей работы, это будет борьба с работой незаконных игровых автоматов. Как продвигаться? Наркомании. И это тут? Значит, по наркомании, честно говоря, ну, голова болит у меня, потому что сейчас в связи с изменениями реконструкции деятельности МВД, вот, сокращениями, которые идут у нас, у меня сократили два отделения одно отделение, в том числе по линии наркотиков. То есть у меня профессионально работающих сотрудников, которые именно занимались наркотиками, у меня сейчас нет. Поэтому будем, конечно, пытаться своими силами, но стало, конечно, тяжелее. Я не могу комментировать решение руководителей, как бы, может, там что-то за этим и стояло, но, может, мы увидим это через время, да, плюсы, которые есть. Вот. Но в данный момент у меня ликвидировали это подразделение. Это подразделение занималось фиксацией сбытов. То есть именно не ловляют вот этих наркоманов, которые для себя покупают, а именно фиксацией сбытов, последующее потом документирование фактов сбыта и задержание всех сбытчиков. Вот. Поэтому на данный момент, конечно, мне... У меня сейчас э, как бы руки чуть-чуть связаны, но вот сейчас мы э, как раз вот работаем над тем моментом, как нам э, без подразделения БНОН продолжать работать именно по фактам сбыта. Вот. Потому что все мы понимаем, ликвидировав точку э, сбыта, у нас сразу же нет, негде покупать наркотиков, то есть как бы наркомания прекращается. То есть все надо, тут только надо по фактам сбыта работать. И второе направление. В ночь Воскресенье на понедельник мы закрыли два игровых клуба на автовокзале и в Лаване. Здесь возбуждено уголовное дело, то есть криминальное проваджение внесено в реестр по статье 203. Сейчас находится в следствии, в органах следствия проводится расследование. Но проблема в том, что такие долгоиграющие, то есть расследование преступлений. Тут э, помимо того, что выявить, надо зафиксировать еще о том, что люди там деньги всовывали, играли и тому подобное. Таких людей ни, никто не хочет давать, такие показания. Вот в чем есть проблема. То есть тут тоже э, процесс доказывания где-то усложняется. Вот. Поэтому выявляем, пытаемся доказывать, направлять в суд, то есть как бы будем направлять дело в суд, ну, будем стараться ликвидировать все это. Mm -hmm. Пока нового ничего я не могу вам сказать, расследуется полным ходом. На прошлой неделе мы буквально было совещание в областной прокуратуре по этим делам. Мы ездили туда, докладывали о проделанной работе. Наметился Этап. Следующий этап работы. То есть есть направление, есть над чем работать. Но ну, опять же, просто хочу как бы, обратить внимание, что все мы прекрасно понимаем, это непростые преступления, то есть за этими преступлениями стоят профессионалы. Вот. И э, их просто так быстро раскрыть, но в данный момент не получается. Для этого надо усиленно поработать и оперативно поработать, и следственно поработать. То есть, поэтому работа идет. Работа идет, она на, эти дела на контроле. и как у меня, и как в областном управлении, и в прокуратуре области, и у прокурора на контроле. То есть работа постоянно идет, и постоянно мы за нее спрашиваем. Что будет того тела? Помните, что из этого было в подвале? Установлено особо? До сих пор мы проводим еще следственные действия. Сейчас проводится экспертиза ДНК. Есть у нас подозрение по личности, кто это. Вот, мы взяли образцы от родственников, образцы ДНК, вот, направили сейчас в областное управление СМЭ, где, на экспертизу ДНК, и будем сейчас проверять. Пока личность не установлена, но есть предпосылки установления. Не, это не убийство, это не убийство. просто по незаконным приема Идет. И с мэром мы согласовывали, будем совместно массово проезжать по всем этим точкам, выявлять. Вот. И идет и оперативная наработка, потому что тоже сейчас мы в такие рамки поставлены, если раньше мы могли свободно зайти во двор, зафиксировать там и взять, то я сейчас во двор без разрешения хозяина войти не могу. А хозяин, который, например, принимает этот металл, конечно, мне этого разрешения не даст. Поэтому для того, чтобы мне зайти и взять, то есть задокументировать деятельность, мне необходимо э разрешение суда, разрешение прокуратуры. Вот. Поэтому работа идёт, ну, не так быстро, как хотелось, как раньше можно было, понимаете? Другими, значит, сегодня у нас был це арейд, э милиция проверяла незаконную торговлю біля 17-го магазина. Это по поручению мэра мы проводим рейд, э, значит, по торговле кисломолочных продуктов с земли вот сейчас летний период наступил жарко кисломолочные продукты быстро портятся несанитарные условия сами понимаете поэтому есть уже жалобы о том, что люди приобретают кисломолочные продукты так на улице с рук травятся ну Понимаете. В связи с этим и мне поступило поручение от мэра провести рейд, то есть это не разовое, то есть это мы будем постоянно сейчас проводить такие рейды, не допускать продажу, уличную торговлю именно кисломолочными продуктами. По Какая будет работа, может быть, активизировать уже патруль или еще что-то? Ситуация просто способствует, потому что там есть участки города, где нет освещения. То есть нацелены у меня и патрульно-постовая служба, и участковые. у нас здесь график, там ночную службу выходят, и оперативные сотрудники нацелены именно на эти участки, то есть стараемся их контролировать. Хочу сказать, что пару случаев, возможно, мы предотвратили, потому что были ситуации, где непонятный там, мужчина двигался за непонятным объектом, вот, ну, видя нас, сразу же ретировался. То есть это где-то, может, способствовало. Но, конечно, все и, все, и каждый, каждую ночь мы перекрыть не можем. То есть поэтому эти грабежи совершаются, к сожалению. Вот, но есть оперативные мероприятия, которые... Подводят, ну, то есть способствуют этим раскрытиям. То есть мы сейчас ну, совершился грабеж, мы будем его раскрывать. То есть работать по нему. Вот, поэтому, Ну, опять же, я хочу обратить внимание, что это грабежи не сегодня только начались. Они, они всю жизнь как бы, происходили. Как бы, сказать, что сейчас всплеск грабежей, я не могу сказать, что это всплеск грабежей. Ну, ну хотелось, конечно, их уменьшить до минимума. Но, тяжело, потому что и финансирование тоже, и бензина не так много у нас, чтобы постоянно всю ночь по несколько машин запускать по городу, чтобы катались. Вот. И где-то повторяю, что сейчас в связи с трудной ситуацией освещения в городе не везде есть. И даже я столкнулся с тем, что э, люди из-за экономической ситуации, которая у нас сейчас все-таки тяжелая, вот, те, которые раньше не, никогда не, не пошли на совершение преступления. Идут уже, вынуждены идти совершать преступления, потому что хочется кушать. Поэтому тут много факторов, пытаемся как бы их все перекрыть, но не всегда получается, надо признать. Дмитрий Юрьевич, а у вас появилась вот новая патрульная машина. И тоже, да. кстати, в городе обсуждают это. Можете прокомментировать? Да откуда, что за машина? Ну, эта машина выделяется областным управлением, как бы, ну... Где-то приложил немного усилий, конечно, так скромно скажу, чтобы заполучить данную машину, потому что, конечно, и самому приятно, когда по городу ездит такая красивая машина. Вот. Хочу сказать, что сейчас пытаюсь еще любить такую же машину. Вот. Машина гибрид, то есть экономическая, она на аккумуляторе работает и на бензине уже где-то легче, с учетом да. того, что да, можно сэкономить, потому что все понимаете, проблемы и с бензином, и с дизелем, как везде, так и у нас существуют. А когда такая машина, то можно уже и побольше на ней ездить, подольше ездить, патрулировать. Ну и в то же время, опять же, и приятно, и людям приятно видеть по городу такую машину. Да, я хотел э, тоже обратить внимание наших жителей, Сейчас вот опять мошенничество продолжается, но пошел как бы новый вид мошенничества, связанных с приобретением товаров через интернет. То есть люди хотят купить какую-то вещь, там надо предоплату делать, делают предоплату ни вещи, ни денег нет. Просто обращаясь к жителям Золотой год, желательно, конечно, приобретать вещи уже с тех сайтов, которые зарекомендовали себя. Вот у нас за прошлую неделю три таких фактора. Было заявлено что приобретая предметы через интернет люди теряют и деньги и предметы а честно вам скажу раскрывать опять же повторюсь раскрывать эти преступления очень тяжело потому что э, эти сайты размещают и в, особенно в последнее время в зоне АТО то есть в Донецке, в Луганске там сидят понимаете, и попробуй туда выйти сейчас, попробуй кого-то задержать.